Друзья, здравствуйте. У нас сегодня выдача последнего главного приза. Это холодильник от компании Lex. Выиграла прекрасная девушка. Представьтесь, пожалуйста. Екатерина. Екатерина. А откуда вы узнали об данном розыгрыше? Работник завода. О, круто. То есть вы как раз здесь обсуждали и решили поучаствовать, правильно? Всех агитировала на эту игру. Самое первое. Очень-очень здорово. Сложно было вообще выиграть, вот ваше восприятие? Игра сама по себе легкая. В принципе, и приглашать. Немного я человек пригласила из-за игры билет. Не сложно. То есть просто ловили яички, собирали и в итоге собирали эти билетики, да? И обменивала. Все на туалете молоко. То есть все было по-честному, признаетесь, что мы никого не обманывали, полноценно вам отдаем. Да, вообще не ожидала. Первое время играла постоянно в надежде выиграть. И здесь уже не ждала 2 недели. И мне звонок. Прям вообще счастлива. А как отреагировали родственники вот на вот это вашу победу? Хорошо, у нас как раз сломался холодильник. Да, прям подарок нужный вовремя. Волновались, вот когда я вам позвонил и сказал о том, что поздравляем, выиграли холодильник? Да, было прям неожиданно, конечно. Волнение. Вот так вот, друзья. Так что у нас все по-честному. Классные, хорошие призы. Абсолютно на всех планетах играйте. И Тольятти Молоко является одним из ключевых нашим партнером. Поэтому спасибо вам за участие. Забирайте и пользуйтесь на здоровье. Всего хорошего вам.